Добрый день, меня зовут Светлана Крылова, и сегодня я хочу поговорить о злости. Сразу оговорюсь, это видео для бывших свидетелей Иеговы. Поэтому, если вы действующие свидетели Иеговы, то, пожалуйста, не смотрите это видео. Вы можете смело выключить это видео и пойти заниматься своими делами и радоваться жизни. Но если вы человек, который вышел из организации, то посмотрите. Это видео может помочь вам разобраться в некоторых вопросах. Итак, злость. Очень часто, когда человек выходит из организации, и если вы недавно или уже давно вышли из организации, возможно, вы злитесь на саму организацию как структуру, которая забрала у вас столько лет вашей жизни, которая обманывала вас столько лет, использовала. Возможно, вы злитесь на своих друзей и знакомых, которые все еще в организации, которые предали вас. И когда вы искренне подошли к ним и начали рассказывать о своих сомнениях, возможно, они все рассказали старейшинам, и это было причиной вашего лишения общения. Или, возможно, вы все еще злитесь на старейшин, особенно на тех старейшин, которые были на правовом комитете, на котором вас лишили общения. И когда вы с искренним сердцем вы пришли туда, и вы рассказали все, что вы знаете, все, что вы думаете, и попросили помощи у них, и они вас отвергли. И в тот самый момент, когда эти ваши друзья, вы были друзьями с этими старейшинами, вы проводили столько важных и ценных моментов в вашей жизни, но в тот самый решающий момент они не сделали ничего, в лучшем случае. И поэтому вы потеряли все. И вы все еще злитесь на этих людей. И независимо от того, сколько прошло времени, могло пройти год, могло пройти 10-15 лет, вы можете все еще злиться, и это нормально, это бывает. И часто, когда человек выходит из организации, проходит много времени, он начинает думать, что да, нет смысла злиться, прошло уже столько лет, прошло 10-20 лет, какая разница, что там произошло. Но все-таки наша злость — это эмоции, и она никуда не деется. Давайте поговорим о том, что такое злость. По сути, злость — это та самая энергия, которая возникает у нас в теле, как протест. Энергия, которая мобилизует наши силы для того, чтобы защитить ту ценность, которая была затронута, ту нашу ценность, которой угрожают. И поэтому мы злимся, но чем больше мы блокируем эту энергию в нас, тем с большей силой она может вырываться. И зачастую, когда, возможно, в семье или на работе возникает какой-то триггер, спусковой механизм, какое-то событие, или кто-то может обронить какую-то фразу, и в вас вспыхивает вот эта злость, и люди вокруг вас, они могут не понимать, почему вы так злитесь, потому что они не знают ничего о свидетелях, не знают ничего о вашей истории, вашей семье, но вас персонально это тревожит. И это можно проиллюстрировать примером. Если вы сейчас в комнате, и кто-то есть из ваших друзей и знакомых вместе с вами, то можете провести этот эксперимент. Я провожу этот эксперимент, и он в 9 случаев из 10 он работает. Можете поставить видео на паузу и проделать этот эксперимент. Так, поставьте 2 руки вот так и подойдите к человеку, не предупреждая его о том, что вы будете делать. Просто поставьте так руки и попросите этого человека также поставить 2 руки
И так, чтобы он поставил свои ладони на ваши ладони, вот так. И начинайте просто без предупреждения надавливать в его сторону. И посмотрите, что будет. Чаще всего человек... Есть два варианта событий. Первое. Человек просто также оказывает давление, чтобы ваши руки, его руки не находились на том же самом уровне. Но иногда, когда... Что происходит? Когда вы начинаете давить, то человек давит еще сильнее. И это то, что происходит внутри нас, когда мы пытаемся подавить ту самую злость, которая хочет наружу. То есть чем больше мы ее давим, тем больше она рвется на поверхность, и иногда бывает так, что человек взрывается. И поэтому, чтобы это не происходило, как раз нужно искать те самые варианты выхода этой энергии. Вы можете сказать: хорошо, искать выхода энергии, но меня лишили общения. То есть эти люди даже не будут меня слушать, если я просто приду и захочу с ними поговорить, выяснить отношения или хотя бы просто сказать, что я об этом думаю. Все верно. Поэтому я хочу вам предложить сейчас одну технику, которая работает, которая уже помогла очень многим людям. И для этого вам не нужен никто. Вам нужен просто лист бумаги и тихое место, где вас никто не побеспокоит. Поэтому вы можете это сделать, когда у вас будет время, чтобы вы точно были уверены, что вас никто не будет отвлекать. Итак, можете взять лист бумаги. Этот метод от конфронтационного письма. Вы пишете письмо тому человеку, который вас обидел. И в случае, если это родители, это отец и мать, которые все еще остались в организации, тогда в первое письмо напишите тому родителю, которому у вас больше эмоций, больше гнева, больше злости вы испытываете. Это тот самый человек, письмо которому будет легче написать. И также необходимо писать каждому человеку, если два родителя, то каждому человеку по отдельности. Потому что да, это ваши родители, да, они вместе, но к каждому из них у вас разные чувства. Поэтому это будет два письма в случае с родителями. Или же, если это также был правовой комитет, и у вас злость к тем самым старейшинам, которые были там, то также необходимо к каждому, поскольку если это были ваши друзья изначально, то у вас также разные чувства могут возникать. Итак, как вы можете увидеть на экране, если это структура этого письма, и первое это то, что ты мне сделала. И также можно начать: я никогда тебе не говорил это, но это то, что ты мне сделала. И вы описываете все, что по-вашему этот человек сделал вам. То есть вот ты меня предал, когда я пришел к тебе за советом, ты рассказал людям то, что я тебе сказал по секрету, ты обсуждал меня с другими людьми, ты не поверил мне, когда я сказал тебе искренне, что я об этом думаю, ты поверил другим людям, и так далее, и так далее, и так далее. И вы просто пишете все. И тут нету правильного или неправильного варианта. Это ваша версия. И здесь мы работаем именно с тем, что важно для вас. То есть вы не должны отправлять это письмо, поэтому, возможно, никто даже не узнает об этом письме, но для вас именно очень ценно просто написать, просто выписать все, что вы об этом думаете. Итак, первый пункт – это то, что ты мне сделал или сделала. Вы просто выписываете все, что вы хотите сказать этому человеку. Второй пункт. При этом я почувствовал. Напишите, что именно вы почувствовали. То есть это то, насколько вы были обижены на этого человека. Это то, как ты меня обидел, это то, как мне больно стало, как мне неприятно стало, одиноко и так далее. То есть искренне пишите все то, что вы чувствуете. Третий пункт – это вот как произошедшее повлияло на мою жизнь. То есть
Если из этого человека вас лишили общения, то что стало с вашей жизнью? То есть что произошло потом? Вы перестали доверять людям, вы начали злоупотреблять алкоголем или наркотиками, вы бросили университет, вы бросили успешную работу, или все, что вы хотите написать, как это повлияло на вашу жизнь, на вашу работу, на вашу способность выстраивать отношения с людьми, на вашу на способ на степень того, как вы можете радоваться жизни. И последний пункт, и я хочу, чтобы ты поступала следующим образом в будущем. Итак, конечно, вы не будете отправлять это письмо, и человек не прочтет это письмо и так далее, не будет так поступать, как вы хотите, но для вас важно высказать то, что вы считаете нужным, то, что вы хотите, то, что вы хотели сказать, но не имели возможности сказать. Это та самая энергия, которая есть в вас, что вот я хочу, чтобы было так, и просто опишите все это. И, конечно, в процессе написания письма, возможно, возникают различные рода эмоции, и это хорошо. Конечно, можете сказать, что я столько лет уже думал об этом, и все в порядке. Но когда мы сами думаем об этом, часто мы можем застревать на той или иной стадии и не продвигаться дальше. Поэтому если мы застряли на стадии «вот что ты для меня сделала», «ой, мне сделали вот это и вот это все очень важно, и это все очень неприятно. Но главное пройти все эти 4 шага. Все эти 4 шага, чтобы завершить весь процесс. Поэтому возьмите этот план, напишите письмо и просто проверьте. Эта техника помогла очень многим людям. И поэтому что вы теряете? В худшем случае вы теряете несколько минут своего времени. Но как много вы можете приобрести. Поэтому попробуйте. Если у вас остались вопросы, то смело пишите. Под видео вы найдете мои контакты. Пишите, мы сможем поработать над этим вместе. Так, спасибо за внимание и до встречи.